Представь, будто бы тебя похищают инопланетяне. Единственное, что ты можешь взять с собой с Земли, это музыка. «Аврора» – дебютный полнометражный фильм Бекзата Пирматова 2018 года, вызвавший бурные дебаты по поводу его содержания. Если и добрая половина зрителей в комментариях под фильмом сожалеют о потраченном времени и отговаривают его смотреть, часть зрителей, напротив, восторгается глубиной заложенных в работу мыслей автора и по сей день пытается ее понять. Мы, как редакция Evidence, не могли пройти мимо столь концептуальной работы и также решили попробовать разгадать истинный замысел киноленты. Что перед нами? Искусно замаскированная реклама санатория «Аврора» на Иссык-Куле, где проходили съемки фильма? Сложное социальное высказывание о поиске нами своей идентичности на стыке советского прошлого и кыргызского настоящего? Или же это просто сборная артхаусная солянка из образов, стилей и приемов, взятых у признанных мастеров жанра, вроде Стэнли Кубрика, Альфреда Хичкока, Кристофера Нолана и Ларса фон Триера? Перед просмотром данного разбора мы настоятельно рекомендуем ознакомиться с самой кинолентой. Например, фильм доступен на Этномедии и составить свое собственное мнение. А мы пока поделимся с вами нашей интерпретацией. Ну что ж, давайте разбираться. Для начала нужно понимать, что в фильме используется нелинейное повествование, то есть разные истории, показанные в ленте хаотично и идут не по порядку, вразброс. Найти начало истории довольно сложно, иногда события разворачиваются по порядку, местами же происходят временные скачки. Так что давайте сперва попробуем собрать все в единый логичный сюжет. Место действия событий киноленты – санаторий «Аврора» на северном берегу озера Иссык-Куль. Популярной телеведущей передачи Арно Концерти убивает местного сутенера Дастана его же пистолетом. А руководство отеля пытается замять данную историю и не позволить ей приобрести огласку. В то же время сутенер договаривается с сотрудником налоговой службы, практикующим БДСМ, по оказанию ему услуг гейше, но тот ошибочно знакомится не с той женщиной и волею случая оказывается убит китайскими посетителями санатория, требующими его удалить короткое видео с посланием на китайском, загадочным образом оказавшееся у него в только что распакованном айфоне. Две эти центральные истории по ходу киноленты еще и переплетаются с видениями директора «Авроры», связанными с белым пароходом Чангыза Айтматова, таинственной историей трех молодых парней, провернувших эксперимент, в каком-то смысле ритуал, с музыкой Баха и иссыкульской водой, а также приправленные загадочным присутствием двух девушек, обсуждающих музыку и инопланетян. Во всем этом невозможно разобраться, не попытавшись привести историю в некий хронологический порядок, ведь каждая сцена фильма имеет значение и приводит к новым событиям. Санаторий «Аврора» был построен по инициативе Леонида Брежнева в 1979 году и предназначался для организации отдыха и лечения советского руководства. Архитектурный ансамбль санатория выполнен в виде белого парохода, и этот замысел возник в связи с одноименной книгой Чангыза Айтматова. По сюжету фильма в 1983 году в него заселяются три молодых парня, которые решают провести эксперимент по выявлению связи между свойствами воды и классической музыкой. Согласно их теории, любые формы органической жизни, включая растения, питающиеся водой, начинают обретать новые свойства, если эту воду, скажем так, осветить высококлассной музыкой, например, симфониями Моцарта, Рахманинова или Баха. Они приезжают на поле и поручают молодой девушке в полнолуние натереть на поле коноплю под классическую музыку. В этот ключевой для ленты момент происходят сверхъестественные события. По возвращении на территорию санатория друзья скуривают собранные девушкой наркотические вещества и обнаруживают, что переместились в 2017 год. Небезызвестный профессор Назаралиев, работающий в санатории, ожидает у себя в номере трех наркозависимых молодых людей для проведения терапии по просьбе знакомых, но по ошибке принимает путешественников во времени за своих пациентов. Посчитав, что ему просто пудрят мозги сверхъестественными небылицами, он избивает их и прогоняет из номера. То, что произошла путаница со стороны профессора, можно заметить в следующей сцене, в которой парни удивлены тем, что об их эксперименте кто-то вообще в курсе, и их ожидают в номере. А вы что, знаете, что с нами произошло? Ребят, вы как-то уж соберитесь, что ли, у меня мало времени.
Наша троица случайно запускает цепочку событий, поскольку их замечает одна из посетительниц, приехавших в санаторий отдохнуть с подругой, и советует ей вечером спуститься в бар с кем-нибудь познакомиться, поскольку сама она вынуждена уехать разбираться с возникшими рабочими проблемами. Она хотела подкупить налоговика подарком в виде нового айфона, а тот, получив презент, тут же перестал выходить на связь, что также сыграет свою роль в дальнейшем. Девушка вечером, последовав совету, спускается в бар для знакомства, но, обидевшись на использование слова «эдже» тамошними работниками, уходит в соседний так называемый ретро-бар. В баре незадолго до этого происходит уже упомянутое убийство. Сутенер вместе с гейшей выпивает в баре, ожидая клиента с БДСМ-наклонностями. Но завидев кумира своей матери, известного телеведущего Арно Концерти, Бактыбека Мамытова, пересаживается к нему и просит записать для его матери видео. После очередной навязчивой просьбы телеведущий отказывает, что приводит сутенера в ярость, из-за чего он начинает угрожать ему пистолетом, а тот его убивает. Их уводят из бара на допрос, и именно из-за этого клиента, практикующий БДСМ, не найдя гейшу, случайно принимает другую девушку за нее. Женщина, обидевшаяся на использование слова «эдже» сотрудниками, с радостью знакомится с мужчиной, ошибочно приняв за комплимент слово «королева», изначально служившего кодовым словом для знакомства с гейшей. Весь сюрреализм происходящего – череда случайностей, ведь всего этого могло не произойти, если бы не убийство сутенера, или если бы ее не задели сотрудники немногим ранее, и она не перешла в ретро-бар. Мужчина же воспринимает все происходящее как ролевую игру и желает заснять на спрятанный в люстре iPhone, полученный от ее подруги. Немногим ранее при распаковке айфона он обнаруживает в нем послание на китайском языке. В попытках перевести видео с помощью сидевших в баре китайских посетителей, он обнаруживает, что они проявляют к посланию интерес и просят его либо продать им смартфон, либо удалить видео, в обмен на что он начинает заламывать цену. Именно китайцы прерывают акт насилия над девушкой и после оказывания им сопротивления сбрасывают его из окна. Параллельно с этим руководство санатория в виде директора, главы службы безопасности и сотрудников бара пытаются замять историю с убийством, отговаривают телеведущего заявить о случившемся и поручают бармену и официанту закопать труп, что делает всех косвенными соучастниками. В концовке ленты мы видим, что девушка жива, тело БДСМ-практика находит еще один сотрудник санатория, а прибравшаяся в комнате женщина находит спрятанный в люстре iPhone с записями и также уничтожает улику. Концовка намекает на то, что правде не было суждено всплыть наружу, и вся история закупорилась на уровне санатория. Мы понимаем, что даже при детальном рассмотрении сюжета картины и приведении его в хронологический порядок, все кажется довольно сумбурным и хаотичным. Поэтому давайте попробуем вместе деконструировать символизм киноленты и интерпретировать его. Для начала необходимо отметить то, что санаторий «Аврора» в фильме правильнее воспринимать как некий живой организм, а руководство и персонал как защитников, находящихся у него на службе. Многие из персонажей выступают в качестве проводников между мистическим и реальным мирами. Если говорить о названии санатория, то «Аврора» отсылает нас к древнеримской богине Зари. Заря как некий разделитель между светом и тьмой, добром и злом, время, когда потусторонние силы уходят на покой и на смену им приходят законы реального мира, тесно связано с поверьями во многих культурах, в том числе и в кыргызской. Известны случаи, когда в прошлом родители пробовали лечить детей, отводя их на заре к воде горных ручьев и давая им провести время там для духовного очищения. Мы видим, как в киноленте заре, как некой границе мира живых и мертвых, уделяется особое внимание. Например, тело мужчины, сброшенное китайцами, пролетает вниз мимо видеокамеры, установленной на балконе директора, как раз во время утренней зари, словно фиксируя и олицетворяя собой уход его духа в мир иной. Внутренняя борьба добра со злом отражена в каждом персонаже фильма. Мы видим их пороки и изнанку. В фильме сложно найти абсолютно положительных героев. Трое молодых парней, проводившие эксперимент в 1983 году, подозрительно напоминают руководство, которое из-за ритуала словно оказались заложниками и невольными защитниками интересов санатория, и их поступки, мягко говоря, спорные. Директор напоминает нам рассказчика. В своих видениях о белом пароходе он на фоне голоса мальчика словно ищет себя, пропавшего в 1983 году. Где ты? Где ты? Где ты? Он закрывает белой бумажкой надпись «Курение убивает» на своей пачке сигарет, словно пытаясь забыть о том, что они натворили, совершив ритуал, накурившись и разрушив целостность пространства-времени. Он переживает по поводу будущего Авроры из-за того, что ее скоро отдадут в аренду иноземным предпринимателям.
Здесь словно прослеживается тревога автора не только о потере духа и идентичности, но, возможно, и размышления автора в масштабе страны. Боюсь, китайцы сделают очень выгодное предложение, от которого сложно будет отказаться. Это как тетки, да? Что отремонтировали дорогу в Бишкеке Горького и переименовали на Анкару. Вроде того. Профессор Назаралиев, напоминающий одного из парней-экспериментаторов, проводит сеанс гипноза с персоналом, а после женщина сжигает айфон, не позволяя правде просочиться наружу. Он, взявшийся выслушать и помочь молодым людям, поднимает на них руку. Ты о чем, а? Ты что меня в пургу гонишь? Мажорики дешевые! Третий же член руководства, выступающий в качестве начальника службы безопасности, давит на гейшу, а позже и на персонал угрозами, заставив их участвовать в сокрытии произошедшего, намекнув им на карьерный рост, сделав их также, по сути, частью этого организма Авроры. Мы видим, что они закапывают тело на заре, также олицетворяющий собой их внутренний выбор, а также слышим, что их диалог строится вокруг посвящения их во что-то. Посвящение сияқты да бізгечі. Посвящение қандай болады қырғызша? Говоря о слове «посвящение», на кыргызский можно перевести его как «арно». Кстати говоря, так называется передача телеведущего «Арно концерты», который явно имеет отношение к происходящему вокруг. Да, он изначально хочет взять на себя ответственность за убийство, несмотря на уговоры директора не выносить ссоры из избы, но впоследствии соглашается с его доводами. Он является в каком-то смысле совестью нации. Его передача реально существовала и показывалась как в советские времена, так и после обретения независимости страны, словно олицетворяя собой переходный период на стыке тогдашних и современных ценностей. В фильме ныне покойный Бактыбек Мамытов, светлая ему память, согласился сыграть роль телеведущего, тоже неоднократно сталкивавшегося с моральными дилеммами, что дополнило антураж гротескных образов персонажей картины. Мы видим, что в баре он читает поэму Алыкула Осмонова «Джингишбек». Вы прекрасно знаете, что это произведение о том, как старик Минбай, потерявший единственного сына Джингишбека, не верит в черную бумагу о его смерти и постоянно приходит на пристань в ожидании сына. Корабль привозит новую группу солдат с войны, и Минбай, по аналогии с белым пароходом, не теряя надежды, все ждет корабля, который вернет его сына. Мы слышим в фильме фразу, что телеведущий является родственником кого-то из руководства. Возможно, автором подразумевается, что он по сценарию ленты является отцом персонажа Джингишбека Назаралиева, пропавшего в безвременье 1983 года, и потому приезжающим в санаторий в ожидании сына, не осознавая, что произошло на самом деле. Если вглядеться в номер машины, на которой ребята приехали на Конопляное поле, можно увидеть цифры 2304. Именно эту дату произносит мужчина в своем послании на китайском. В сообщении, которое стало причиной смерти БДСМ-практика, говорится о том, что мужчина находится в заточении, сутками работает и давно не видел свою семью. А также он просит открыть смартфон, найти время и дату и поменять ее на 23 апреля, считая, что таким образом они не смогут прослушать никого, то есть мелькают те же цифры 2304, что и на машине. Но послание было проигнорировано, iPhone уничтожен, и, какая бы эзотерика ни подразумевалась под помощью китайцев в борьбе со сложившимся устоем в Авроре, борьба оказалась бессмысленной. Ну и, конечно же, нельзя не затронуть центральных персонажей ленты, с диалога которых чуть ли не начинается и завершается фильм. Девушки, брюнетка и блондинка, воплощающие собой переход от тьмы к свету, олицетворяющие собой зарю и аврору, лежат на корабле на фоне озера и обсуждают музыку. Брюнетка составляет свой личный топ и называет среди прочих работ знаменитую «Пляску смерти» Сен-Санса, созданную по стихотворению Анри Казалиса, в котором описывается ночная пляска скелетов на кладбище под стук каблуков смерти. В первой сцене мы видим свет, тьму и воплощение корабля санатория Авроры. В последней же свет, тьму и директора воплощения санатория Авроры, что намекает нам на то, что персонажи и все происходящее на экране не стоит воспринимать слишком буквально. Только директор видит девушек, они находятся в его номере, мы не видим в сценах с ними кого-либо третьего. Главный герой киноленты – это не люди, это санаторий, в персонале и посетителях которого происходит постоянная борьба света и тьмы, что мы и видим в их поступках. На фоне атмосферы стен, ковров и коридоров советского санатория время словно остановилось, а люди являются заложниками, изредка пытающимися выбраться из прошлого, освободиться и найти свою настоящую кыргызскую идентичность. Но каким же образом режиссеру удалось создать такую сложную атмосферу на стыке времен? Ответ заключается в том, что режиссер умело использует как наработки мастеров жанра, так и свои собственные оригинальные идеи.
Для начала стоит отметить то, что Перматов демонстрирует выдающийся талант к нелинейному экспрессионистскому повествованию. Мало того, что по-настоящему странные вещи, вроде разговоров об инопланетянах, конопле и музыке, умудряются уживаться в одной картине, но они еще и удерживают зрителя в состоянии легкой растерянности. Операторская работа создает тревожно-временной визуальный облик, словно помещая зрителя в середину застывшей пустоты, а знакомые нотки классической музыки подчеркивают нереальность происходящего. Визуал санатория «Аврора» можно назвать переосмысленным интерьером «Сияния» Стэнли Кубрика с каким-то местным вайбом. Эти ковры, стены, коридоры не просто создают ощущение авторского кино, а из-за подсознательной связи со знаменитыми сценами с «Сияния» вызывают поднимающееся чувство тревоги. Hanım çıktı. Benim mesela başını da uyuttu ama. Wow. Hayır, ne diyorsun? Навсегда. Навеки. Вечные. Вся ваша боль, ваши переживания, комплексы. Позвольте дать вам денег. Ни в коем случае. Как же мне отблагодарить вас? Никак. Все нормально. Ныне санаторий принадлежит государству. Помимо санузлов и некоторых мелочей, Чё, она там не мало летает? что поменялось. Я хочу сказать, несколько лишних футов веса, вложенных в силу пинка в секунду. В секунду. Bakalım başıma çalıyor da oğlum. İncileri geçidi. İncileri. Это все его мать. Она вмешивается. Кстати, решил воспользоваться за знакомство. Моя королева. Ну давайте. Классическая музыка, органично вплетенная в работы режиссеров прошлого, к примеру, в тот же «Заводной апельсин», и здесь органично дополняет картину. Величественные панорамные виды, опять же, вкупе с музыкой создают какое-то ощущение непостижимости чьего-то замысла или, напротив, чувство неотделимости от природы из работ фон Триера. Нолановские фишки, игры со временем и фрагментированного повествования также сыграли свою роль. К примеру, как и в его культовом «Мементо», причины событий часто объясняются лишь в последующих сценах, события и символы переплетаются и создают сложные рисунки. Более того, оригинальность сценария заключается не только в самих диалогах, но и в том, что зритель подсознательно ожидает, например, того, что раз уж отец сутенера случайно застрелился из ружья, значит и в этой сцене ирония в том, что сутенер случайно в себя выстрелил. Но нет, через пару секунд мы обнаруживаем, что это не так. Или, к примеру, казалось бы, такой метод знакомства вроде комплимента. «А почему королева сидит одна?» Мог бы даже сработать в реальной жизни, но впоследствии узнаем, что это вообще было кодовое слово для БДСМ-связи, что обезоруживает логику и вызывает смех сквозь слезы. Режиссер использует любые методы, чтобы сломать четвертую стену и словно поговорить со зрителем. Герои будто часто смотрят прямо на нас, а если вы посмотрите фильм в наушниках, вас не может не напрягать муха, которая жужжит в левое ухо в одной из сцен, заставляя проверить, а нету ли мухи на самом деле. Тут вам и игра слов с Владимиром Ашкенази, игравшим Рахманинова. Как говорится, кто понял, тот понял. Рахманинов, прелюдия до диез минор.
В исполнении фамилии не помню, но инопланетяне же умные, думаю, смогут разобраться. И перетекающие одна в другую музыкальные симфонии, судя по всему, отражающие разные эмоциональные состояния героев ленты, ну и, конечно же, куда без иллюстраций тяжелого кыргызского быта. В конце же предметом обсуждения директором санатория и блондинкой становится съемка фильма про Аврору. Автор уже открыто вламывает четвертую стену и прямо заигрывает со зрителем. Я пока не знаю, о чем будет фильм. Единственное, что я точно знаю, это то, что последний кадр фильма будет заканчиваться именно утренней зарей. А главная героиня — это ты. Нет, зачем? Моя героиня вон она спит. Все это лишь малая часть заложенных автором отсылок. Запас прочности не может не поражать, учитывая, что это дебютная работа Бекзата Перматова. Так что же такое «Аврора»? Искусная реклама санатория, переусложненная отсылками и символизмом постмодернистская солянка или сложное социальное высказывание о поиске нами своей идентичности в антураже советского прошлого и кыргызского настоящего? Дает ли картина ответы и наступил ли в конце настоящий рассвет для кыргызстанцев? Ответ мы не знаем наверняка, но как бы то ни было, на наш взгляд, это как минимум нетривиальное авторское кино талантливого кыргызского режиссера, достойное получасового разбора. Делитесь своим мнением в комментариях. С вами была редакция Evidence. Увидимся в следующих выпусках.